Вон, смотрите, смотрите, что происходит здесь. Здесь обалдеть можно, что происходит. Здесь все в грибочках. Несерьезно на одном месте нарвать и уехать, а поискать. Надо обязательно походить поискать. Привет, друзья! Меня зовут Николай, и сегодня мы с вами выдвинулись в лесок для того, чтобы пособирать грибочки. Естественно, из-за того, что сейчас декабрь месяц, особо вариантов немного, что можно пособирать. Но мышата я надеюсь сегодня найти. Пойдем вон в тот сосновый лесок, который у меня находится за спиной, прогуляемся, посмотрим, и что мы там найдем. Конечно же, друзья, не забывайте подписываться на мой канал, кто этого еще не сделал. Ну и теперь перейдем к прогулочке. Так, друзья, посмотрите-ка здесь сколько много вот таких вот интересных грибочков. Я, если честно, не знаю, как они называются, но выглядят они вот таким вот образом. Вот такие вот интересные грибочки. Ну, я, как обычно, то, что не знаю, брать не буду. Еще разок. Ну, ножка вот. Кстати, червивые они. Так, ладно, пойдем дальше прогуливаться. А вот и первые мышата, которые я нашел сегодня. Вот такие вот красавчики, толстенькие. Кто-то их чуть-чуть затоптал. Но это не страшно. Кстати, называются они рядовка землянисто-серая. Вот такой вот шикарный здесь еще пучочек. После выходных, конечно же, здесь было, видимо, много людей, но все равно я вот только зашел, первые терраски, и вот посмотрите, здесь они есть. Здесь они такие интересные, длинноногие и почти не червивые. Вот несколько штук я уже срезаю, и все, смотрите, какие они хорошие, а? Интересный вариант. О, вот это да. Так, я чувствую, что я сегодня снова буду с грибочками. Потому что мышата такого размера нам то, что надо, подходят. Конечно же, сегодня холодно, туман. А вот еще, смотрите, они тут дальше попрятались. Ох, какие они бомбические. Толстые какие, чуть ли не боровички. О, хорош дело. Так, ладно, сейчас мы это все пособираем, походим еще. О, здесь их навалом, если вот так присмотреться и подраскопать. Вон они попрятались. То здесь есть что насобирать. Так что этим я сейчас и займусь. Чуть дальше еще посмотрим какие-нибудь интересные грядочки. Я в таком сосновом лесу, не сильно молодом, но и не сильно старом. Терраски такие очень хорошие для прогулочки. Видите? Обалденное местечко. Кустов практически нет. Значит, здесь будет идеально прогуливаться и собирать грибочки. Уже чуть-чуть есть у нас мышаток в ведре. И продолжаем мы их искать. А они здесь, конечно, попадаются. Смотрите, что-то интересное такое. В мху вырос какой-то грибок непонятный. Так, конечно же, в субботу-воскресенье здесь было людей немало. Но грибочки все равно попадаются. Даже попадаются вот такие вот, видите, совсем малепусенькие. Видать, начинается уже все-таки сезон мышат. Именно вторая волна. Вы же помните по жаре, когда было жарко, я собирал их. А это уже у нас, друзья, следующий урожай. Еще несколько штучек подбавилось. И идем дальше. Грибочки прячутся от нас, но мы их все равно находим. О, какие хорошие. Так. Что с них можно приготовить? А с них можно приготовить все, что угодно. Довольно-таки вкусные они, если их замариновать. Идеально, если насобирать маленьких для мариновки. Тогда будет очень хорошо. Крупные я не очень полюбляю мариновать. Ну, вообще никакие крупные грибы я не люблю мариновать. А вот еще здесь небольшая грядочка. Вот они спрятались от нас. Сейчас мы их тоже заберем. Так, можно их замариновать. Если маленькие, то будет очень даже вкусно. Их можно жарить,
Их можно сушить, как выяснилось. Раньше я об этом не знал, только недавно выяснил. А вот такие вот маленькие, именно идеально их мариновать. Они в баночке смотрятся очень красиво. Так, продвигаемся дальше. Вот такой вот лесочек у нас для прогулочки, ни кустов, ничего. Все просто идеально. Во время сезона мокрухи здесь ее было валом. Очень много старой уже стоит, но сам факт того, что ее здесь было очень много. Попадается уже пропащая. Лес такой прикольный. В мху здесь все. Симпатичненько. Так, друзья, собираем вот на таких пригорочках. Здесь они у нас и попадаются. Это какой-то уже развалился. А вот он хорошенький. О, какой малыш. Это еще не все. Где-то здесь еще есть. Вот они пошли. Ребята, отлично. Так что прям под мхом прячутся. Но мы их все равно найдем. Смотрите, какие малепусенькие есть. О, красота. Вот это да. Так. Я, конечно, надеюсь найти и большую поляну. Что это такое? По 5-6 штучек. Я ж надеюсь, где-то мне оставили большие поляны с грибами. Так, друзья, вы посмотрите, я разрыл здесь какую грядочку. Они совсем-совсем маленькие. Вот идет грядочка. А вот еще, смотрите. Ой, ого, здесь их сколько много. Если аккуратненько вот так искать. Видите, здесь даже есть срезанные, кто-то уже их искал. Там кто-то иголки разрывал. Вот такие вот, они только-только лезут. Понятное дело, что все их усмотреть невозможно. Поэтому они здесь еще и будут расти. Погода сырая, туман. А ну-ка я вам покажу погодку. Вот такая погода, туман, ветер, холодно. Но зато мы при грибах. Ну, мышата, в принципе, в такую погоду и собирают. Мышата любят, когда холодно. И мы их сейчас тоже... Ой, идеально, друзья. Грибочки то, что надо. О, красотень какая, а. Не сбор, а одно удовольствие. Так что заезжал я со стороны Денисовки, кстати. Как обычно, точные координаты и местоположения сборов этих грибочков, по крайней мере, можно найти в группе ВКонтакте, в эксклюзивных записях. Там будут точные координаты. А это я заехал со стороны Денисовки. Называется Кеслеровский лес. Вот здесь я их и собираю. Здесь прямо под ведром, под шишечкой спрятался. О, сколько их здесь. Из-за того, что маленькие, конечно, процесс идет медленно сбора. Видите, они тут... О, смотрите, да их здесь немерено. И никуда ходить не надо. О, малыши какие. Не, ну вы же поняли, да, что я еще на первой террасе, я еще в лес даже не зашел, уже здесь собираю. Это уже кто-то наступил. Но, тем не менее, вон, смотрите, что происходит здесь. Здесь обалдеть можно, что происходит. Здесь все в грибочках. О. Обалдеть, малыши такие. Класс. Ладно, надо куда-нибудь еще пройтись, а то это несерьезно на одном месте нарвать и уехать. А поискать? Надо обязательно походить поискать. Вон грядочки. Лезут и лезут. Да вы что? Смотрите, что здесь происходит. Здесь полностью поле. Если вот эти вот иголочкой аккуратненько разгребать, здесь их поле огромадное. Так, ладно, давайте я пособираю. Нам же надо еще по-любому куда-нибудь пройтись. Друзья, нашел еще одну хорошую грядочку. Вот они.
Так, в паутине какой-то брать не будем. А вот эти вот возьмем. Вот что хотел показать. Вот какие они маленькие. То есть, понимаете, да, что под иголками такие не найти. Они все повырастают. Ой, смотрите, что здесь происходит. Они здесь только начинаются, друзья. Во. Так, покрупнее надо, то сильно маленькие. Это можно приехать завтра, послезавтра и их срезать. Ох, какая красота. Да. Вот это я заехал сюда удачненько. Я вам хочу сказать, вот они все здесь. Все они здесь. Смотрите, какие пучки молодежи. Так, будем собирать, продолжать. Конечно, сегодня погода очень холодно, но ничего страшного. Во. Идеальный размерчик. Да, здесь есть что посмотреть. Вот, друзья, посмотрите, какие я еще нашел интересные грибочки. Когда они более молодые, они здесь белые. А с этой стороны они коричневые. Вот такие вот становятся. Я, конечно, не знаю, что это за грибочки. Ну, а когда совсем старые, они становятся полностью коричневые. Вот такие. И снизу, и сверху полностью коричневые. Ну и здесь их, естественно, вот тут я хожу. Вон сосновый лес. А здесь какие-то кусты. Здесь их просто усыпано. Ну, даже маленькие вот лезут, смотрите-ка. Ну, я их, естественно, брать не буду. Вот она, грядочка пошла. Какие они хорошие, обалдеть можно. Толстенькие, тверденькие. Вот еще, смотрите-ка. Ноги длинные такие. Обалденные. И вот грядочка у нас пошла. Это еще не все. Вот еще мелюзга какая растет. Их здесь еще будет и будет. Вот покрупней. Покрупней забираем. Во. Какие они. И вот еще пошла грядочка. Еще не все даже раскопал. Видите? Сколько их здесь тянется. Так весь бугор здесь в этих грибочках. Вот еще одна шикарная грядочка. Сейчас мы ее чуть-чуть подраскопаем. Вот. Такие темненькие, в инее стоят. Хорошие. Так что грибочки попадаются. Можно смело ехать. Я еще все хожу по краю леса. Я еще наверх, вглубь даже не подымался. Здесь такими хорошими пучками прям попадается. В этот раз попалась крупная грядочка. О, ребятки, нашел хорошую, обалденнейшую грядочку. Вот она, смотрите, сейчас. Мы ее подраскопаем. Во, стоят. Красота какая. А вон еще выше они тянутся. Смотрите, сколько их здесь. О, здесь, ребята, грядочка обалденная будет. Такой средний размерчик, не сильно крупный, идеальный. Сейчас мы их все и пособираем. На удивление, кстати, они, наверное, молодые еще, только лезут. Червивых практически нет. Все идеальные. Вон даже старый берем, большой. Смотрите, хорошие. Видите, все обалденные. Так, значит, продолжаем наши сборы, собирать эту красоту. А в ведре, как вы видите, из-за того, что они маленькие, добавляются очень медленно. Ну ладно, в конце результат. А вот, смотрите-ка, разгребаем. Я его придавил рукой. И он здесь спрятался. Так, еще посмотрим, рядышком, может, есть.
Ребята, нашел еще одну очень хорошую грядочку. Здесь они, конечно, попадаются именно, если попались, то попались именно хорошей поляной. Очень много маленьких, очень много, которые 100%, что я прохожу мимо. Вот, например, посмотрите. Вот такая вот мелюзга. Ну, это такой хороший, а это вот такие вот маленькие попадаются. Ну, некоторые маленькие вот такие я оставляю, так как их очень долго придется собирать. Ну, естественно, полянка потянулась. Вот они, смотрите, а. Красотень какая. И вот так вот здесь их встречается. Я эти уже прошел, а они здесь есть. Пришлось возвращаться чуть-чуть. Не сразу их можно заметить, так как они очень любят прятаться. А вот, друзья, как я и говорил, идешь, нету. И тут раз, снова грядочка их попалась. Вон сколько их. Я тут даже некоторые сразу не заметил, потому что они очень маленькие. Я их немножко раздавил. Сейчас с этой грядочки будем, вот видите, раздавил. В одну кучку поскладываем. Сразу будет видно, какие здесь хорошие грядки. О, видите, как слон прошел, не заметил. О, как подразгребать. И здесь один нашел, по-любому рядом будут еще. Маленькие, хорошенькие, то, что нам надо. Вот, уже небольшая кучка их появляется. Теперь смотрим дальше. Еще они потянулись. А вон еще, кстати, в траве их много там. И вот, это уже в ведро. И вот они еще пошли. Опа! Вот они все, где спрятались. А, смотрите-ка, вот еще в траве стоит парочка. Так что, и все такие именно маленькие. День-два, буквально завтра, послезавтра здесь те, что я не нашел, по крайней мере, я сильно далеко не ходил, здесь они будут попадаться, я думаю, в огромном количестве. Так как здесь их, сами понимаете, что очень много. Так, ну что, друзья, пришел я уже к машине. Теперь посмотрим мой общий результат сегодняшнего сбора. А у меня сегодня вот столько грибов. Вот одно полное. Смотрите, какие они все. Серенькие, темненькие, красивенькие. Очень-очень много маленьких. Ну и вот еще чуть-чуть. Сегодня очень холодно. Я что-то подзамерз, уже думаю, надо уходить. Мелких очень много осталось. Ну и, конечно же, я мелких очень много и набрал. Вот столечко грибочков. Ну что, друзья, вот такая легкая получилась у нас прогулочка за грибочками. Грибочков, конечно же, в лесу хватает. Надеюсь, видео вам понравилось. Не забывайте писать комментарии, ставить лайки. Ну и подписываться на мой канал, кто этого еще не сделал. Друзья, всем полных корзин, добра и мира. И до новых встреч в новых видео. Всем пока!